Да, я вас слушаю. Так, как я вам сказала, так, так мы не можем зарегистрировать ваш этот Почему? Потому что там нет подписи и э, даты. То есть, мне, с прокуратурой мне еще такого никогда не отвечали. Э, скажите, пожалуйста, пожалуйста все-таки вашу фамилию, нет. с кем я общаюсь, почему? Ну, потому что, я каждому, кто звонит в прокуратуру, говорят э, призвища. Ну да, вы же работник прокуратуры. Вы не пришли до меня особо. Нет, вы работник прокуратуры, я обратился в прокуратуру. Я вам всю информацию, которая вас, яка вас Нет, ваше имя, я хочу ваше имя, с кем я разговариваю. Нет, я не буду говорить. Я сказала информацию, ту, яку вы за меня запитали. Я... Ну буду... а кто вы такая, я же не знаю, может вы уборщица, может вы неуполномоченный говорить, хотя бы должность. Я вам говорю, я, я, якщо на, я не як говорите, передзвоніть, будь ласка, 406-0066. Вам там відповідають відповідь на все запитання, які я вам не дала. Хорошо, спасибо. Пожалуйста. Здравствуйте, я только что звонил э, по вашему длинному телефону по поводу своего запроса. Вы знаете, я не зарегистрирован. Каким числом? Нет, мне отказывается его регистрировать, ссылаясь на то, что я подал его электронной почтой без подписи. Да, мы не регистрируем такие документы. Почему? Не регистрируем. Почему? Вас наружно с подписью подавать. Почему? Вот за не документ без подписи. А я не документ вам подаю, я подаю вам запит.